И дальше должны тун тун ту -тун, тун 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 Красиво, да, навяжено внутри? Вот такая немножечко после дождика. понедельник на набережной веселушка. Тун -тун. Ну, в общем, как-то так. Пойдемте разумбаума нашего застанем. Сосна вот это, да, какая мощная? Вот такой вот большущий сделали. Восточное бистро. Ценник, кстати, не прошлый раз там показался громадным и великим. На самом деле ценник там более-менее адекватный. И довольно-таки большой выбор, обширный. Здесь на улице, когда сухо подушечки ложат, тоже можно на столике присесть. Внутри тепло, огоньки согревают. Вот здесь вот ярмарочки делаются всякими разными хедмейдами. В том числе часовинку вы узнаете все. Набережная Ялты. И пальмочки переливаются огоньками. Ходишь сюда, там кому-то... Ты сама собой базаришь? Нет, чуть-чуть вот, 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 так вот все. Фестиваль уличного искусства.